3 совета по уходу за мехом. Первое. Перед тем, как убрать на хранение, аккуратно очистите шубу от пыли щеткой. Второе. Используйте холодильник для шуб, чтобы обеспечить правильную температуру и влажность и сохранить хорошее состояние меха в 2 раза дольше. Третье. Воздержитесь от использования освежителей воздуха или ароматизаторов внутри холодильника для шуб. Химические вещества могут взаимодействовать с натуральным мехом, изменяя его цвет или текстуру. Подписывайтесь на наш аккаунт, чтобы узнавать еще больше советов по уходу за изделиями из меха и кашемира.